Люди думали, что их атакует лось, но оказалось все совсем не так. На лесной дороге к проезжающей машине выскочила лосиха с маленькими лосятами и вела себя крайне взволнованно. Поначалу люди испугались и хотели объехать дикое животное, но она каждый раз преграждала им путь. Создавалось впечатление, что она будто просит о помощи. В результате любопытство побило страх, и люди отправились за лосихой. Спустя некоторое время дорога вывела их на берег реки, где люди заметили застрявшего в камнях маленького лосенка. После такой находки поведение лосихи стало очевидным, ведь она просила людей спасти ее детеныша. Люди помогли высвободиться из камней лосенку и отнесли его на берег. Малыш был очень напуган и едва ли мог сам стоять на ногах, но как только оказался в безопасности, то стал смелее и отправился навстречу своей любящей семье.